Заступника глави адміністрації міста Нижній Тагіл, соціальних питань Валерія Сурова та заступника начальника відділу культури адміністрації міста Тетяну Раєнок особисто привітав голова Кривого рогу Юрій Вілку. Під час зустрічі сторони обмінялися інформацією щодо соціально-економічної ситуації у містах, основних напрямків діяльності громад та вирішення нагальних проблем промислових міст. Юрій Вілку, зокрема розповів про промислові здобутки Кривого рогу, формування бюджету, благоустрій, розвиток інфраструктури міста та реалізацію різнопланових міських програм. Наши города связывает уже многолетняя дружба. Мы знаем, что она завязалась еще когда наши горняки в 1937 году были в Нижнем Тагиле. И потом, когда много <coughs> жителей было эвакуировано, и, будем говорить, ковалась победа не только на фронтах, но и в тылу на день освобождения Кривого Рога и на день победы Тагильский танк идет во главе колонны в городе Кривого Рога, когда мы празднуем эти святые для нашего города дни. И сегодня один из главных праздников города Кривого Рога – это День города. крыворог динамично развивается. Мы продолжаем занимать действительно такие лидирующие позиции в промышленности. Самый крупный город Украины по промышленности. В прошлом году мы произвели продукции на 88 миллиардов и 800 миллионов. Так что 88,8 миллиарда производства в городе. Мы, как и вы, делаем все для того, чтобы создать условия для наших жителей, чтобы они могли с каждым годом повышать уровень жизни свой, комфортность жизни. И мы все делаем для того, чтобы жители нашего города с каждым годом чувствовали какую-то заботу, защиту и Мали можливість краще жити. Нижнітагільчани подякували за теплий прийом і поділилися своїми досягненнями та планами, зокрема щодо оздоровлення дітей, ремонту доріг, наповнення міського бюджету та підготовки до дня народження свого міста, яке відзначатимуть у серпні. Приїжджайте на 10 лет, увидите обновленим, в будь-якому випадку обновленим, тому що я думаю, що ми постараємося в этом году привести. фасады зданий, по крайней мере, на центральных наших улицах города. В первую очередь, это, конечно, проспект Ленина, проспект вагоностроителей. Вот. И у нас будет очень хорошая в этом году концертная программа и также гуляние на Лифигерии. По завершенню зустрічі відбувся обмін символічними подарунками. Побратими подарували на згадку про перебування уральської делегації у Кривому Розі ляльку-Україночку, у віночку якої на кожній стрічці вписані особливі побажання. Та отримали розписне панно з українськими мотивами. Після прийому у мера члени делегації поспілкувалися з журналістами. Проблеми Тружеників, Труженків, Кривоквіт теж це город Тружені, город Металургів, Они одні і те ж. Це комуналка, це, звісно, дороги. И бюджет, конечно, Кривого Рога, он на порядок выше, чем у нас в городе Нижний Тагил. И, конечно же, удается Кривому Рогу сделать гораздо больше для своих жителей, чем это удается сделать нам. Но вот я уже говорил, что мы надеемся, по крайней мере, что с 2013 года у нас ситуация изменится в городе, так как все-таки было выездное заседание правительства Свердловской области в наш город, где было принято решение о создании в общем-то, новой программы по социально-экономическому развитию города Нижний Тагил. И когда у нас президент Владимир Владимирович Путин приезжал 7 числа в город, то губернатор Силовской области ее защищал. И данная программа была принята. И таким образом, я думаю, что все те основные болевые точки, над которыми необходимо работать, которые отражены в данной программе, они будут реализовываться, начиная с 2013 -го года. Конечно же, радует то, что у вас очень много зелени. У нас в Тагиле ее еще очень мало, деревья только начинают распускаться. Ну и немножко, конечно, попрохладнее у нас, чем у вас. Но, наверное, все-таки хотелось бы поздравить наших криворожан, дорогих, с этой замечательным днем рождения. Дорогие наши побратимы, позвольте поздравить вас с днем рождения вашего города. Мы видим, что с каждым годом Кривой Рог развивается и становится все краше, все сильнее, стабильнее, э, развивается жизнь э, криворожан. По своей службе мне предо... предоставлялась возможность встречать делегации, официальные делегации э, города Кривой Рог в Нижнем Тагиле. Я хочу сказать, что это самые светлые, самые доброжелательные люди, гости, которые приезжали к нам в город. Они всегда передают нам, нам привет от вас. Они вместе с нами на 9 мая, на день рождения нашего города, мы делим вместе с вами гордость за наших ветеранов, радость за успехи наших детей. Вам всего хорошего, развитие, процветание вашему городу, вашим семьям, всего самого хорошего. И еще мне бы хотелось от э, главы города пригласить э, творческий коллектив, который определит... городской голова Юрій Григорьевич к нам на празднование 290-летия нашего города. міста. та гільчани також ознайомилися з роботою Криворізького муніципального центру послуг освітніх закладів міста, головними об'єктами інфраструктури і, звичайно, взяли участь у загальноміських урочистостях.